Как избавиться от храпа в домашних условиях? Приветствуем вас! Приветствуем! С вами Саулеш и Мурат Тинебаева, практики-психологи, телесные терапевты. Вот такой вопрос нам Мурат поступил. Основная причина, друзья, храпа – это узкое горло. Вы замечали, что когда вы спите на спине, то чаще храпите? Или видели других людей, которые спят на спине, и он храпит? Да. Это происходит вследствие сужения нашего горла из-за жировой ткани. Отсюда мы замечаем, что полные люди чаще храпят. Да. Это действительно так, потому что худых как-то есть храпящие, да. но не в таком количестве. Еще, по-моему, искривление носа, да? Когда заложен нос, это тоже может быть причиной храпа. И если есть такая проблема, нос полоскать, да? Безусловно, да. Есть такое упражнение полоскать с подсоленной водой. Да. Это очень хорошо открывает нашу носоглотку. Ну и, конечно же, меньше нервничайте. Старайтесь следить за фигурой. Конечно же, тренируйте мышцы горла. И чаще гуляйте, друзья. Да. Мы, конечно, об этом подробнее рассказываем на наших вебинарах. Ссылка будет под видео. Помнишь, даже человек обращался после операции, и у него, эта операция не дала им никаких результатов. И когда мы порекомендовали вот упражнение, которое я сейчас покажу, это мое любимое упражнение, одно из, человеку это помогло, и он до сих пор пользуется этим упражнением. Значит, это упражнение делается каждый день, оно не вредит никому, его могут делать и маленькие детки, и взрослые люди, и все. Детки делают это с удовольствием, надо им показать. Да, конечно. И оно хорошо тонизирует наше горлышко и укрепляет мышцы горла. Вот для этого нужно сесть ровненько, ручки над коленями вот так растопырить, как кошки вот так вот растопыривают, да? Вот. Затылок прижать к горлу, вот так напрячь его, напрячь максимум, и вот так вот начинайте делать. А язык нужно максимально вот вниз оттянуть, вот прям до пола, чтобы было. Высунуть. Да, и такой взгляд грозный, это что? Вот, как грозная кошка такая. И прям, чтобы до напряжения, чтобы до красноты вот так вот. Это очень хорошо помогать будет, друзья. Вот. Индикатор, друзья, то, что у вас должно быть здесь тепло, напряжение в горле. Да. Если видео было полезным, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. И переходите по ссылке в описании, чтобы узнать, как стать здоровым и счастливым. До встречи. До встречи.